пришли домой, муж достал из холодильника бутылку водки и пьет уже третий день, зараза. Ну, это, и я так нормально, я пришел на следующий день на репетицию, говорю, мужики, мы молодцы. Вот сыпанули там мужика, это же нормально, это вот, ну, торкнули его. А женщине пишу, ну, солидарность мужская, я говорю, милая женщина, да не сердитесь вы на него, не сердитесь, это мы во всем виноваты. Это мы разбередили ему душу, вернули, наверное, нашими песнями его вот к своим друзьям, в боевую там, молодость военную. Она мне пишет в ответ. Ничего там вы не разбередили, никуда вы его не вернули. Вы его обидели, он служил в стройбате. Чем обидели? Почему обидели? Вот, чем обидели-то? Вот, вы там 28 песен спели про своих десантников, морскую пехоту похвалили, почему не спели 50 песен о строительных войсках? Блин, ну вы знаете, ну с уважением относимся, но мы все-таки от штатный ансамбль воздушно-десантных войск. А как сказал один из легендарнейших десантников наших, герой Советского Союза Валерий Александрович Востротин, ВДВ — это не род войск, это религия. И как в каждой религии у нас есть свои артефакты. Это берет, тельняшка и песни. Песня, которой мы поем уже более 30 лет, а родилась она вообще в 70-х, стихи в 103-й дивизии появились в дивизионной газете. Но песня впервые прозвучала именно вот в том варианте, который вы знаете вот тогда, на первом концерте «Голубых беретов» 19 ноября 1985 года. И вы знаете, мы знаем, что на наш концерт приходят некоторые десантники, чтобы услышать только одну эту песню. Ну а сегодня для нас и для вас сейчас есть шанс, друзья. Уже много-много лет мы поем эту песню вместе с залом и проводим, вот Федочка, глава жюри, председатель, он проводит такой конкурс, кто лучше всех споет. И ни разу в этом списке, ну может просто у нас и не было концерта в Москве, Москвы еще не было. Сейчас на первом месте Киров, поэтому десантура, Москва. Мы сейчас летим, следующий у нас в Мурманск. Неужели вы не хотите, чтобы мы вышли в Мурманск, сказали на первом месте Москва? Десантура, все вместе, а все подпевают. А девушки и женщины в преддверии праздника прям поют лучше, чем мужики. Синего!